Что случилось? Что? У меня сын родился, Вася! Ты красавчик, молодец! А ты мне не верил, что у меня что-то с тёлками было? Толик! Что? Как ты зовешь? Твою честь, радость! Ай, спасибо, а как? Пока еще не придумал, как это... Пойдет, что разорали? Тренер 3! Уже 3 идиота! У меня сын родился! Красавчик! Так! Тренировка отменяется! Накрываем столы! Молодец, красавчик, Толик! Хоть кого-то смог побороть! Молодец! Кстати, кого? Сейчас, давай. Алло, а кто это? Я Тамик. Вы не туда попали. Ошиблись. Мешок! Даже тёлку не смог побороть. Эх! Тренировка будет, столы отменяются. Все, давай, в спортзал. Я так мечтал, чтобы завтра своего сына на борьбу записать. Подарить ему борцовки, которые матушка в кипятке постирала. Ваня, Тамик, слушай, не расстраивайся, а? Пойдем тренироваться. Ты просто не представляешь, каково больно это ребенка собственного размочили. Пойдемте меня побросать.